Длительный кашель – это серьезный симптом, который говорит о наличии заболевания дыхательной системы. Но если он досаждает более 4 недель, и вроде как и какие-то медикаменты принимаются, но все тщетно, я считаю, что уж точно имеет смысл обратиться к эфирным маслам. Причины затяжного кашля могут быть разными. От какого-нибудь заболевания легких до аллергии или даже патологии сердца. Еще его называют сердечным кашлем, с приступами сухого кашля, с набуханием вен на шее, с одышкой, даже при легких нагрузках. Эфирные масла не лечат по одному органу. В нашем теле все связано. Они проникают через лимбическую систему в наш организм, находят первопричину заболевания, находят поврежденные клетки, проникают в них и исцеляют. Для подбора нужных эфирных масел по вашему запросу напишите мне в личное сообщение, и я помогу приобрести лучшие эфирные масла в мире по самым низким ценам на официальном сайте в любой стране мира, так как у компании есть свои офисы в каждой стране.